Сейчас я покажу вам, как создать свой первый бумажный самолет. Грозу любых уроков. Берем лист бумаги для принтера, складываем пополам. Открываем обратно. Загибаем края к середине. Загибаем лист еще раз пополам. Таким образом, чтобы от края оставалось примерно 2 сантиметра. Загибаем еще раз края к середине. Постарайтесь сделать это ровно. Загибаем нижний треугольник кверху. Складываем самолетик пополам. После этого подгибаем лепестки на расстоянии примерно 2 сантиметра. То же самое с другой стороны. Дальше подгибаем кончики крыльев на расстоянии примерно 1 сантиметра. Затем берем ножницы, делаем небольшие надрезы на задней кромке. Вот таким образом. И подгибаем получившиеся лепестки вверх. Все, самолетик готов. Теперь можно попробовать запустить получившийся самолет. Мне кажется, летит неплохо. Если у вас что-то не будет получаться, обязательно попросите помощи у родителей.